Чи потрібно складати от чіткий план дій, ну, не, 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 не дай Боже, звичайно, війны? А, а Парше, я там їду туди, там я сповещаю, там я поїду, ну, от, потрібно? И когда мы собираемся в поход, мы пишем да, для себя там, полиэтиленовый пакет, куда мы положим сухие вещи, не дай Бог, они там замочаться, если мы на речке, там, например, отдыхаем или на лодке плывем. И мы составляем всегда список для себя. Казанок там, то-то, то-то. Необходимая спичка, спички, соль и так далее. Так вот, на мой взгляд, на мой взгляд, очень важно каждому из нас, взрослому человеку, понимая, что очень непростая ситуация. Никто не говорит, что она хорошая. Но нужно понимать, что есть действия, которые я должен сделать для своих близких в первую очередь понимаете и, э, и здесь очень важно ни в коем случае особенно родители обращаясь к вам для детей ни в коем случае не пока очень спокойно им так мы сейчас собираемся мы сейчас поедем туда то продумать ситуации возможно у нас же очень аграрная область и сколько у нас на сегодняшний день э, имеют родственников в селах в деревнях это там где более комфортно можно находиться переключаясь и занимаясь вот этими э, хозяйственными вопросами понимаете корица понимаете есть такая тоже шутка родилась она кстати на фронте война войной обед по расписанию понимаете поэтому в этой ситуации человек должен понимать что жизнь то продолжается